Владимир Сапрыкин. Истина в делах. Читает автор. Пока живешь, твори добро с улыбкой. Не всем добро понятно на словах. И на чужих всегда учись ошибках, коль утверждают истина в делах. И если что отлипло, не прилипло к другой, давно измученной душе, надежда есть, что счастье не погибло в когда-то возведенном шалаше.